Приехали сегодня в парк. Кричащие камни, что ли, там жена говорила. Сейчас нужно пойти спросить у нее, где мы вообще. Вот, узнал у жены. Мы приехали на Screaming Head. Кричащие головы. Хотя нужно было бы назвать их Stonehead. Stonehead. Но они каменные бошки. Но они же Screaming Stonehead. Did you see the dragon at the front? Yes. Yeah, dragon. The dragon's actually a chimney. Why it's Is it- having two? Only 2 heads? Yeah. Two's not enough? No. It's supposed to be three. Okay, in Russian fairy tales, Okay. it has three. Peter's dragon only has 2. That dragon's actually a chimney. So we light the fireplace inside with the head for smoke. Oh my god. We need to see that. Yeah, you'd have to come back in the heart of winter. He doesn't light it very often because the fireplace is about the size of this table. Yeah. And he doesn't have that many guests to make it worthwhile lighting it, but usually a couple of times a season. Ну что, в общем, мы пообщались здесь с продавцом сувениров, и он нам рассказал, что хозяин, артист из Welsh, это у нас это Welsh, что-то знакомое такое. Айриш, ну Айриш точно не он. Уэльс, точно. Живет он вот в том замке, построил себе замок, и вот там вот у него есть типа дракона двухглавого наверху. Это реально этот камин. И когда он зажигает камин, изо рта дракона идет дым. Так, сейчас нужно делать перерыв. Ветер пошел. А ты купи маленький микрофон, потому что с мультскрина. Так, нижние две картины. Да. Вот. И даже у него на шее вон. Да, ну то есть у него Везде где-то добавляют. Везде добавлено. Здесь пока ветра нету, продолжу рассказывать. В общем, хозяин, 70-летний мужик сейчас уже, и когда-то он построил все это для себя, он артист. Он, короче, как артист, как бы это перевести? Писатель? Ну, не писатель, но это и скульптор, и все. Какой-то такой вот художники там. И вот он, походу, скульптор все-таки. Короче, он это сделал для себя. Сам поехал в Торонто за материалами. Это его собственная земля. Здесь мы, в принципе, все... Да, мы все нарушили здесь частную собственность теоретически. Потому что это его частная собственность. Вон там он в замке живет. В том замке. И он уехал в город за материалами, вернулся назад, а здесь народ гуляет по его собственности. И он понял, что все, теперь это вот такая у него жизнь будет. Что он будет жить с народом, гуляющим по его собственности. Смысл в том, вот это всех кричащие головы и камни, в том, что артист считает, что, вроде как считает, что если бы земля умела говорить, то она бы на нас вот так вот орала. Что мы делаем с землей. В принципе, идея у него такая. Я думаю, он в части прав. А может и совсем прав. Круто здесь все, круто. Сегодня отличная погода. Ноябрь. А погода великолепная. А здесь внизу еще видели какие-то морды? Да, они практически на каждом камне там что-то есть. Это дух земли.
Да, чуть-чуть поцарапал. Ну, ладно. Ну, она половина аккумулятора поцарапана, половину тела чуть-чуть. Там вот 6, там было 8. Gone but not forgotten. Дана Уильямс и Даг Уильямс. Памятник в честь кого-то Я надеюсь, здесь нет могилы? с громоотводом. Черт его знает, но здесь написано ушел, но не забыт. Ух ты. Что, gone but not forgotten? Yes. Ну, видимо, умер. Так вопрос в том, здесь же ж могила или нет? Или просто это... Написано the beginning and the end. Где? С этой стороны. The beginning. А, отсюда начинается? Да. И там заканчивается. Of the end. The beginning of the end. Просто по... The beginning. Да, начало конца. Of the end. Начало конца. Опять. Это столб поднялся, я говорю. Ну 48 она слишком дорога. Дусан. Ой, я не знаю, что это такое. На своем велш языке написал что-то. Еще одна рука из земли выглядывает. А тут вот явно будут ведьму сжигать, смотри. Да. Так что пойдем, Ирочка. А, так ты все-таки пришел к тому, что Ирочка ведьма? Не, я на всякий случай, понимаешь, когда не знаешь, лучше все-таки обезопаситься и не нарываться. То есть сейчас ты считаешь, что ты не нарываешься, да? Не, я на огонь не нарываться. На тебя я боюсь, поэтому я молчу. Ага. Вот, видишь, тропинка, она, кажется, туда выйдет. А вон красные стулья. Но опять же, это ж частная собственность, Да, блин, тут некрасиво. нельзя, нет. Мы сюда... Я думаю, народ лезет. Но мы не будем. Нам сказали, Уважать. да, будем уважать его. Скажем спасибо за то, что вообще разрешает. Да. А вот это. Он же точно так же мог бы прекрасно поставить ворота и сказать, идите все лесом. Это Дусан, это имя папа. Ага. Он же, видишь, туда вот не попасть. А, да, прыгать надо. Это человек, Да прыгать можно. это человек, Слушай, какая прелесть, блин. Я их вот вижу очень часто, когда еду вдоль дороги. Они такие кайфучие, и у некоторых людей вижу, они возле дома растут. Я хочу себе такие. Классные. Вот так. Вот хочу вот туда, вот я иду и я просто иду, вот так вот всех мужиков вообще хотят поднять. Текстом. Numbers. Палочками и цифрами. Hi. I think you've ever seen a drone here before. Никогда не видел здесь дрона. Никто еще не летал. Явно живет здесь. Потому что раз он никогда не видел дрона раньше. Может, сын этого артиста. А здесь буквы, алфавит. Прописной и такой. Буквами большими. Английский. Мы пока единственные здесь, походу. Все разбежались. Лафатка.
Ой, а вечером здесь лампочки явно горят. Да, кайфово. Еще лошадка. Да я сейчас пойду туда, никого ж не видишь, да? Пока не вижу, да. Сейчас я уже вот этих сниму. Люди идут. В общем, вот в этом здании живет хозяин этого чуда. Тракторенок у него. Видимо, занимается иногда. Следы есть свежие. Видимо, кто-то катается все-таки. Фордовский. Вот, вот тот дракон, это реально труба камина, и из нее может валить дым. Явно хозяин там что-то рассказывает. As like most of these things, you know, it's like even here with the trees. I had these elm trees that were all dying, so I cut them down. Now I've got them with the hands up like that, so I'm going to carve a head in the top and have the two hands coming up there. Okay. And I mean, well, why did I do that? Well, I could have cut the whole tree down. Right. It's You made something out of it. it's just, you know, you just keep going, so everything just keeps going there. The house itself, the main reason for starting the house, the old Marsden, his name was Arthur Marsden, he died in 1978. Before he died, so in the early 70s, the front part of the house was falling off. It was a bay window in front of the house. It was actually falling off. It was 1.5 feet separation from the top of the bay window and the house. So it's the same temperature in winter inside the house as it was outside. Okay. The three old men used to sleep around the wood stove. Lived for probably 10 years or whatever. So when I moved in here, there were bullet holes in the roof, the glass, all the windows were basically broken. See, he died in 78. I never took possession of this to 1981. The reason I got possession of it is because Ну здесь, в принципе, ничего особого. Там вот. Да. Но это все он Ален, дверь сделал, какая. получается, да? Входная дверь какая. Да. Я говорю, это все он сделал. Да! Он, короче, купил просто дом, а потом из него... Не, он разваливался. Он купил дом, который уже разваливался. И он из него вот сделал такую магию. Обалдеть. И двухголовый дракон, из которого идет дым.